сквозь лес, снега и вязкие болота идут на Русь немецкие князья. В броню закована тяжелая пехота, и смерть несет на острие копья. Всю ночь стояли, ждали боя, лишь солнце устремилось ввысь, тевтонцы черной рекою к Чудскому озеру стеклись. Построен клин на льду реки железную свиньей, и тут же рыцари полки прорвали русский строй. Звенели шлемы, кровь лилась, большая битва началась, и отовсюду крики, стон и павшие со всех сторон. Тевтонцы яростно рубились, но все ж успеха не добились. Все провалилось подо льдом, щиты, доспехи, флаг с крестом. Кто к нам с мечом, тот в меча падет. На том всегда святая Русь стояла. И если князь на битву позовет, героев вслед за ним пойдет немало.